песенка, которую попел на Грушинском фестивале. Это песня на стихи человека, которого я очень уважаю, и как человека, и как поэта, Александра Доброва, который сегодня тоже в нашем зале. Песня называется «Кумаринская». Спросил у комара, завися ладонь над локтем, там, где в свитере дыра. А комар-то мне и говорит: «Баса, я ж не просто там в лесу вашу крошку сосу, вот оброва с серманом материал понесу. Лопнешь ты меня, налетит твоя родня, обескровленный до дна ты околеешь, все кляня». Ой, плохой исход такой, дно пощупал я рукой и совсем казнить раздумал кровопийцу. А на кой?